Как говорится, Бог нам нужен, да? Очень нужен и очень нужен нам Бог, да? И без Него нам никак. Никак. Конечно, Богдан говорил, я молюсь и помолюсь, чтобы все-таки народ Украины, он взыскал его, да, взыскал его всем сердцем, всем разумением, всем пониманием, не знаю, все, что есть с каждой клеточкой своего организма, потому что враг, он действительно бывает очень жесток. И мы видим, что это просто как из самого ада восстает, да, и пытается уничтожить все то, что мешает ему делать свои грязные дела. Поэтому я верю, что это все испытания нас еще больше укрепят, но утвердя, укореня, чтобы мы еще больше несли слово без стеснения, провозглашали его, и если надо, то сказать и пару слов. Хорошо. Благословен ты Господь Бог наш, Владыка Вселенной, избравший нас из среди народов и даровавший нам свою Тору. Благословен ты Господь, дающий Тору. Спасибо, Отец. И мы давайте запишем, мы продолжаем читать книгу Вайкра, это книга Левит. Кто помнит, хорошо, книга Левит, да? И будет она читаться с 16 главы 1 стих 16.1 по 18 главу 30 стих 16.1.18.30 как Богдан уже сказал называется она Ахарей Мот после смерти кого? после смерти двух сынов Аарона когда они пристали перед Богом и умерли и здесь о чем здесь речь? Они пришли... Сейчас вот о, сыновьях о... сыновья Харона хочу поговорить. Они пристали с чуждым огнем. Я размышлял, это как бы мои размышления. Я просто хочу поделиться. У других мудрецов есть свои размышления. Но я хочу поделиться то, что верю, Бог мне положил. Чуждый огонь. Или я так думаю, это чужой огонь. Знаете, есть такая хорошая поговорка, загребать жар чужими руками. Понимаете? Там уже ничего не надо было делать в том ситуации. Уже Бог пришел с таким кого-то. Там уже не надо. И вот когда Бог кого-то приближает к себе, то в этом приближении, во-первых, посмотрите, какой парадокс получается. Если Бог приближает меня, да? то он его как бы выводит на, э, на передний план таких людей, да? которые Божьи люди. Например, апостол Павел, он был впереди, на лихом коне, это был шикарный воин, муж Божий. Он был впереди. И так же само Бог, вроде он и хочет, тех, кто помазаны Его помазанием. Он хочет... Поставить, да, можете у кафедры, поставить на сцене и так далее. Чтобы что, чтобы для чего мы там сделали на этой сцене? Чтобы во всех наших действиях прославлялся Бог, а не мы. Вот это очень важный момент. Мы должны умоляться. Если Бог выдвигает вперед, это не для того, чтобы ты красивый такой тут прославлялся. А чтобы Бог прославился через твое или, или приближение тебя к себе. И кого Бог приближал к себе, естественно, те делали огромные чудеса, огромные знамения. И у нас, к сожалению, люди, они быстро идут за человеком, а не за Богом. Вот это проблема, огромная проблема. Когда мы идем за людьми, которые могут делать какие-то чудеса, знамения и так далее. Это рабское вообще-то мышление. Это рабское мышление. Когда ты смотришь на человека, идешь за ним, а не за Богом. И вот здесь, интересно, Бог, здесь праздник о Йом Кипуре. Ну, кто не знает, я скажу, это праздник Йом Кипур. Он у нас. Это месяц тише, да? Это десятый, это седьмой месяц, десятый день месяца тишины. Это выпадает сентябрь-октябрь. Мы знаем, что это за праздник. Здесь устав об этом празднике. Я сейчас не буду разговаривать, как что происходило. Я просто хочу поделиться, потому что это скучно будет. Я хочу поделиться тем, что, о чем говорит этот праздник. О, о чем он свидетельствует и показывает, на кого указывает. Вот это очень важно. И вот Бог говорит, Арону, да, чтобы раз в год ты заходил после двух когда два сына Арона умерли, на и да, он говорит, теперь смотри, ты входишь в святилище, это святая святых, там, где стоит ковчег с десятью речениями, там посох и так далее, да, посох Арона и так далее, с расцвешенным миндалем даже. Круто, и сосуд с мамой. да, вот это туда, и чтобы я явлюсь, вот, говорит, в облаке, вот интересный момент, он явится нам в облаке, чтобы ты не умер, Бог говорит. Я явлюсь тебе в облаке, чтобы ты не умер. Что такое, откуда должно взяться облако? Вот он и говорит, а облако берется откуда? Когда я прихожу на медный жертвенник и приношу туда жертву. Свою жертву, не чужую жертву, а свою. За кого? И вот смотрите, когда мы приходим к Богу и начинаем у Него, вот это тоже интересный седр, интересный порядок, когда мы приходим к Богу и начинаем Его что-то просить, я дай мужа, дай жену, дай то, дай все и так далее, да? Мы просим. Но вначале, если ты заходишь сейчас в тайную комнату, мы все сейчас царственное священство, да? Мы все цари и священники, звучит гордо. Но прежде чем ты попросить, ты вначале должен пристать в тайной комнате, закрыть дверь и сокрушиться, и принести жертву за свои грехи. А не вначале да мне то, дай мне то, дай мне то и дай это. Нет. Это, это вообще нонсенс. Но мы зачастую так делаем, когда заходим в тайную комнату, мы начинаем что-то простить. А вначале, Бог говорит, ты должен увидеть, я вот люблю разбирать свои моменты, свои какие-то э, похождения, хождения за Бога. Где я заехал в забор, где я заехал налево или направо. И вначале я, прежде чем что-то просить у Бога, вначале должен принести жертву за грех. Это очень важно. И сказать, Господи, вот здесь я не сдержался, здесь я что-то это тут я мог бы, а как бы еще здесь поступил? Анализируйте, это очень важно анализировать. Мы вообще не анализируем свою жизнь. Как мы делаем, как мы поступаем. Проблема огромная. И мы заходим в простых ляных, мне пастор подсказал, хороший мысль, простых ляных одежда чтобы прежде чем тебе одеть царские одежды, да, то, которое надевал первосвященник, вот это шикарно, с золотыми нитями, ты должен вначале пройти свой путь семидневный, семь дней, да, ну, или свою жизнь в ревенных простых одеждах где ты должен приносить вот эти жертвы, чтобы подготовить себя для царской одежды. Для царской одежды нужно подготовить себя, если ты не подготовишь и пытаешься, то она не сойдется на тебе и тебя выкинут, даже если ты будешь пытаться надевать эти царские одежды. Поэтому вначале, чтобы прийти в это святилище и чтобы у тебя был вот этот ковод в облаке явлюсь, ты должен принести жертву за себя. Потом, ты и так же мы читаем, потом Арон приносил жертву за своих родных и близких, за своих соседей. Если мы не делаем, если мы не молимся, не стоим в проломе за своих детей, внуков, соседей, начальника на работе, то просить, и что, ну просите и не получаете. Вот с чем мы должны заходить в эту тайную комнату, в это святилище – он вначале приносит жертву. Вот только одна вот эта строчка, вот этот, этот стих только. Вот, о нем можно очень сейчас долго говорить. А потом у него есть такой хашер, да, где 12 драгоценных камней там выгревают. 12 колен Израиля. Да, алмаз, Рубин, Топа скажется. То есть ты, вот знаете, у меня жена всегда, Олег, вот, ну, понятно, звонит нужда, но, но я начинаю, я уже говорил это с Кафедрой, я начинаю всегда молиться за Израиль. Я начинаю с Израиля всегда молиться. Всегда, чтобы Израиль увидел свою Мессию, чтобы Израиль принял. А, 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 а нужда может вообще какая-то новая никак вроде не связано с Израилем, но я всегда начинаю с Израиля. Как бы всегда начинаете с покаяния. Прежде чем приходить к Богу, что-то у него вымаливать и выпрашивать, приходите с покаянием к Нему, с сокрушенным сердцем. Вот это очень важно. И Арон, он пришел, принес этого тельца на бедном жертве. за себя, за свой дом, за родных и близких, за Израиль. За, ну, за Израиль там козла не принесли. То есть он всеми этими жертвами, которые сжигались на этом жертвеннике, потом только ты берешь совочек, ты жжешь свои грехи, свои жертвы. Не чужие, понимаете? И -то потом ты берешь совочек, вот эти горячие угли, и сыпишь благовоние, такое есть, да? сыпишь, это такая, оно делается с какой-то, ну, в общем, благовония, тонкий, такая тонкая смесь благовоний. И потом ты сыпишь то твое свое покаяние, свое сокрушение. Вот это угля, это мое покаяние и сокрушение перед Богом. Не просьбы мои, а мое вот это все. И я сыплю на совочек, и потом захожу в святилище, и получается облако. Вот Бог говорит, в каком облаке я тебе явлюсь. Вот понятно, в каком облаке он является. В том облаке, где будет сожжен твой грех. Где ты пересмотрел свои все бока, извините. И вот в этом облаке, когда Бог увидел, что ты принес на жертву то, то, что ты меняешься, что ты хочешь измениться, что ты жаждешь святости, вот тогда я вам могу сказать по плоти, можете даже у Бога и не просить ничего. Поверьте, Он уже знает, что в чем ты нуждаешься. Он тебе и так даст. Он ждет, когда ты покаешься, когда ты будешь меняться, когда будет проходить динамика в тебе, трансформация, изменения в образ и подобие Ишуа. Вот это Он нас ждет. Отдать тебе что-то по плоти, это вообще ни о чем. Поэтому Бог ждет вот это. В облаке, вот в каком облаке Он нам явится? Вот в этом облаке. Где сгорят все наш нечистота, вот эта вся наша. Вот это очень важно. И, конечно, здесь Бог не просто говорит, Он здесь кричит о святости. Да, будьте святы, потому что Я свят. А знаете, и вот когда ты Начинаешь и вот на неделю О святости, о святости, о свят Когда я размышлял То Бог четко показал Когда ты будешь жаждать ее Тогда вот эта святость Которую ты будешь исполняться и жаждать Она будет выжигать все внутри Все непотребство, весь грех Все что не от Бога Не от Отца Вот святость она просто выжигает Потому что грех Он настолько в нас пророс Корни там пустил и его надо каленым железом выжигать оттуда. Это война, жесткая война, еще раз говорю. Грех он годами, может десятилетия, я сейчас говорю, к верующим посланиям, может сидеть у них, и они ходят с этим грехом. И, конечно, и, нету, и когда нет борьбы, то, естественно, то это не жизнь, это лучше опять идти, наверное, в мир. Жажда святости, она выживет, она будет выживать. Это ее задача выжить. Тебе все не нужно. То, что может уже даже корни пустило, потому что отец говорит, я вырву все с корнем и шоврит. То, что не отец, небесный его насадил. Это вообще. То есть ты понимаете? Вот какие-то моменты в нас, они могут пустить так глубоко корни, что мы думаем и может даже иметь вид истины. Какие-то моменты. И, и, ты это, и ты этому поклонялся десятилетиями, и ты думал, что так. так и Бог так же само на это смотрит. А придет время, и Бог возьмет и вырвет это все. Он начнет вырывать, и ты ва. И мы вот только в ужас будем приходить от того, что Бог будет делать. А Он будет это делать. Потому что ничего нечистое туда не войдет. Ничего. И здесь Бог говорит о святости. больше, ну как бы еще, наверное, еще больше углубился, насколько он свят и насколько он это хочет, чтобы и мы были какие-то. От нас он это тоже требует. И здесь после всего этого, да, ну, жертвоприношение, которые я не буду устав говорить праздника Йом Кипур. Ну, еще раз говорю, ну, это просто, может, где-то и скучно будет. Ну, там приносится, ну, два козла, это они, один козел, и другой, это и тот, и тот козел показывают на Ишуа, Мессию. Я просто молюсь, чтобы Израиль увидел в этом празднике МКПО, что это конкретно показывает на их Мессию. На их Мессию, Господи. Четко показывают. И, и, и дальше, после, когда вот это все сделали, праздник, и дальше Бог говорит о половых, зам, нечистых взаимоотношениях. Будете почитать. Это стоит где-то вот на таком первом месте. Потому что в этом, к сожалению, грешат люди. Понимаете? И там почитайте, я не буду сейчас перечислять, дома почитайте, поразмышляйте, потому что это очень такой бич, я бы сказал, который просто, он поражает верующих людей. Безразленные половые связи. Понимаете? А говорил, да, начинается оно все вот здесь. Куда мы смотрим, что мы слушаем. Поэтому это все очень взаимосвязано и очень важно. И Бог хочет, чтобы мы, чтобы Он нас не выдворил, как брат Богдан говорил. Но я слышал, мне там некоторые верующие говорили, ну слушай, Иисус Навин выдал народы хананские, которые жили там десятилетиями, столетиями, я не знаю, да? Что это, ну как бы беспредел. Никто никого не выгонял. Просто там делалось такое мерзости в то время, что сама земля просто сверху, те народы. И туда пришел Иисус Навин и 12 колен Израиля. И Бог дает им уставы, законы и постановления, чтобы те мерзости, которые делали те народы, чтобы мы не делали. Или иначе и вы так же само оттуда, так же само и два земля выплюнет. И вас рассеют по всему лицу земли. То, что и произошло. Вначале Израиль вроде пытался жить святой, правильной жизнью, но потом что-то пошло не так, а точнее у Ешуру ожерел и так далее поэтому то что было с хананскими народами то извините меня было и с Израилем в свое время но слава Богу Бог все равно возвращает он на эту землю пообещал он заключил завет и он все равно то что задумал Бог это исполнит с Израилем и со всеми остальными кто к нему присоединится поэтому, поэтому что я хочу сказать что Бог он ждет от нас святой и правильной жизни. Это очень важно, потому что когда мы когда нарушаем уставы, законы и постановления, то вот висит Иешуа, мне еще такой провоз пришел, висит Иешуа на кресте. Иешуа это Слово Божье. Это Слово Божье. И вот когда мы его нарушаем, это слово, мы бьем в него плетью, как угодно. И когда слово нарушается, оно нарушается. А слово, оно живое, да? И тогда что вытекает? Кровь. И мы наносим ему раны, когда мы нарушаем уставы, законы, постановления. И с этого живого слова стекает кровь. И знаете, куда она капает? На наши грехи. И она их что делает? Покрывает. Она не уничтожает нас. Она их покрывает. Потому что кровь Ишуа, в отличие от крови Авеля, если кровь Авеля взывает сейчас о Гуре, о суде, чтобы Бог разобрался со всеми противниками. ну Я бы так же сам, как Кабель, конечно, если бы тебя так взяли. Тоже так же самое. Но, но кровь Ишуа, как бы мы не били его, не ранили своим своим непотребством. Своим нарушением усталого закола. Его кровь стекает на мой грех и покрывает его. И, и она сейчас не взывает а не взывает о суде. Она сейчас взывает о милости. Я говорю, отец, давай это сухое дерево еще обложим навозом. Может быть, на следующий год даст плоды, листочки появятся на этом дереве и живет это дерево. То есть в отличие кровь Ешо от крови Авиля, она пока сейчас взывает о милости. Поэтому давайте вот это лето, которое благоприятное, чтобы не было как у той стрекозы, да, которая лето красное пропела, оглянулся а не успела, как, как Йом-Кипур катит глаза. А Йом-Кипур еще и дополнил. Что это за праздник? Это уже когда поставится печать и когда будет отделяться овцы от козлов. Вот там, когда йом еще роскошана. Это праздник трепета, где мы можем еще примириться, там 10 дней дается. Это в первый день Тишрея, Роскошина, это Новый год, да, где мы можем примириться, 10 дней даются. Дни эти трепета друг с другом, с со соседом, с начальником, с братом, с сестрой, с отцом и так далее. И в йом уже поставится печать, последний Йом-Кипур этой земной жизни. И, и если на ком будет Божья печать, тот пойдет к Отцу, а где не будет, тот пойдет в места не столь отдаленные. И потом уже его дети будут праздновать сухот со своим отцом. Поэтому Йом-Кипур это такой заключительный праздник, в Господних праздниках, где будет ставиться печать, мой или не мой, Божий или не Божий. Поэтому давайте вот это лето, пока оно идет, пока еще нету гуры, пока нету суда еще, пока нету, да? Конечно, он есть по местам где-то. Это Божий суверенитет, мы не знаем. Но в большей степени я грешу, и я слышу, как Бог меня милует. Он милует. Поэтому давайте рационально этим пользоваться, этим летом воспользуем рационально для пользы и себя, и своей семьи, и своих родных, и близких, и домашних, и детей, и всего. Понимаете? Это очень важно. Пока кровь еще взывает о милости, хотя мы ее берем и распинаем его своими грехами, и вытекает кровь. Но она покрывает, как вот эти роги на жертве, они покрываются кровью и шо. Эти... А роги это, ж... это мои грехи, твои, мои грехи. Но они покрыты, покрыты. Но Бог долго терпит, ждет, Господи, ты разберешься с этим или с этим или с этим грехом или, или с этим. Разбирайся с ними. Не затягивай, не говори, что там, когда хозяин придет, может он через сто лет придет, или когда вообще придет, мы не знаем. Так что я буду делать дела беззакония. Нет. Так не надо. Не играйте с Богом в прятки. Это будет дорого потом стоить. Поэтому, поэтому еще раз, прежде чем заходим в тайную комнату, не, не своими летите туда просьбами, а сокрушением за свои грехи анализируя. Тайная комната дана для того, чтобы ты проанализировал свой день. Зашел в тайную комнату и, и принес к ногам Ишу Вот эти греки в сокрушении сказал, Господи, прости, да, тут, тут, заехал, тут проехал, тут поступил не так. Я... И когда ты будешь анализировать вот так, поверь, твоя жизнь будет меняться, будет происходить трансформация, будешь исполняться роха кодыша и святость, она будет выжигать все внутри, то, что не отца небесного. Вот что такое вот этот праздник Иоакипа. И в облаке, в таком облаке, конечно, Бог явится. Он с удовольствием явится. Потому что это в, твои, в этом облаке твои грехи, принесенные к ногам Ишуа. В этом облаке. И, конечно, Бог явится. И помилует. Естественно. Так что... Бог любит нас. Я это слышу, я это вижу. И Он, хочет, он не хочет смерти никого. Он хочет спасти даже отвежего. Он всех хочет спасти. Но Он, но он ждет от нас все-таки святой и праведной жизни. Аминь. Амин.